Он все равно забежал. Добро пожаловать на Snoring at Play. У нас The Following. И здесь есть некий болванчик, смотри. Он называется болванчик Эзги. Come and listen to my story, mister. Yeah, I'm all ears. It's a beautiful story about pride, prejudice, war and peace. It starts in the olden days when people still were honest and true. And there were... Это был полезный диалог. Lena, can you hear me? Lena? Klein, are you okay? What's going on? You got us all worried. I'm fine, don't worry. But listen, your patient was right. There's this group here, and all of its members seem to be immune to the virus. Immune? How is that possible? I don't know. They're protected by some local shaman type called the Mother. Only communicates through her priests. I try to get in touch with them, but these people don't trust outsiders for shit. Keep trying, but be careful. Нужна смазка. Нужна. Бери две. А почему здесь зомби? А, все, он сдох. В принципе, нормально. Встретись с Биланом на заправке. О, смотри, здесь чертеж. Есть. Чертеж-разрядник. Чертеж-разрядник. А где Билал? Билан. Дает электричество второго уровня и контузию первого уровня. Дима! Эй, брат! Excuse me, you the owner here? Oh no, no, no! Hey, Nori, it's all right, buddy. Here you go. I'm Bilal, that's Nori, my brother. Kyle Crane. Pleasure to... sorry. So, what can I do for you, Kyle? Well, I heard the locals might need a hand with a few things. Oh yeah, just you told me to go. I heard all about you. Listen, I'm just trying to help the people back in the city. Hey, helping the infected, you don't have to explain that to me. I get it. My bro got bitten about 2 months ago. Wait, 2 months? And he hasn't turned? I couldn't believe it either, but hey, there he is, still in working order, unlike this wreck. Just take a look at the board over there. Jasir ain't lying. We could use plenty of help. And man, I'm envious of your ride. It's the only working vehicle I've seen for a while. Tell you what, if you bring it back here and let me look inside from time to time, I'll give it some tuning up, make it even sweeter. If you want to be helpful in the long run, take good care of it. I'm not exactly a mechanic. Then it's a good thing you're talking to me. Here's what you do. It'll be a long drive, but I bet my left hand it'll be worth it. There's a Silas truck stranded on a highway. Go give it a once over, and if you find any useful parts, bring them to me. If it's parts you want, it's parts you can damn well buy. Jacob Graves is the name. Kyle Crane. Good to meet you, Kyle Crane. Now listen here. These parts is mine. You want some? I'll sell you some. But ain't nothing for free. Alright, understood. Да если бы мы захотели, мы бы его размотали и все. А, у нас теперь здесь есть безопасная зона. He can keep from electrocuting himself. I think safety precautions are for pussies. I did see a guy trying to dig a broken light bulb out of the socket with a steel screwdriver while the power was on. Yup, sounds like Ali. He means well anyway. So, listen friend, two things need to happen. One, like I said, get him this fuse. Two, we need a working insulator. Or the fuse blows as soon as he flips the switch. Ну это неправильно. Они должны говорить как на базаре, которые сидят. Ну, они, возможно, хотели так сделать, но потом вдруг осознали, что звучит это не очень. У них в первых концепт-артах и
первых игровых трейлерах были зомби, женщины в хиджабах. Кто-то решил, что это неэтично. Очень много кто, видимо, решил. И как обычно, толерантность победила логику. Куда они там, по идее, Харан на этом самом, на карантине был. Не войти, не выйти, типа, все такое. Все мосты взорваны, все туннели заложены. Но мы же сюда смогли добраться, и тот чувак нам тоже смог добраться. Короче, это дыра в сюжете. По мне, так, в Daylight лишь один большой сплошной дыр. Я, короче, по-русски просто сбил ее ногой. И она исчезла в текстурах, я все видел. Окей, если я сдохну, я идиот. Нет, все нормально. Так, ну вот изолятор, типа, и я что дальше? Я взял все. Можешь спускаться. Видимо, я не то изолятор принял. Нет, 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 ты все правильно... Ты все правильно принял, просто я первый активировал. Ну ок. Встретиться с Алиной электростанции у плотины. Легко. А что ты решил обратно? У меня там тачка. Понятно. Мне кажется, когда они выпускали игру вот со своим вот этим идиотским сюжетом, они не рассчитывали на то, что они будут в более значительной степени популярны и всем понравится. Возможно. Они думали, да и похуй, типа. Как придумали, пусть так и будет. Пропахал просто все это. Даже почти ни разу не застрял, но это надо тачку прокачивать. Ох, блять. От души. Ничего себе, оранжевая деталь мне выпала только что. Блять, сука, ебал рот. Краска грязно-оранжевая, спасибо. Мне это не пригодится. О, смотри, здесь амулет есть еще, магнитофон. Вот здесь вот лежит. Набор помощи. Отлично. А чё так много народу мертвых? А чё, это даже не бои сырайца? Не бои сырайца, блядь. Бои сырайца? Серьёзно? Сука. Я убил его. Да? Да? Пиздец. Ай, ай, ай. Короче, я тут монтировал предыдущую серию, я ее всю еще не порезал, но я посмотрел там кое-какие кусочки, у меня появились ответы для тебя. По поводу Кодзимы и его сценария, я нашел очень правильное описание, точнее даже не описание, а оправдание. Ну блин, ну это японцы. Это устраивает тебя? Справедливо. У них культура своя, вот эти штуки, дрюки все свои, то есть, посмотри на Final Fantasy. Ну это же пиздец. Посмотри на Silent Hill, на Resident Evil. То есть, окей, Resident еще куда ни шло, он более-менее адаптировался, стал похож, да, на что-то такое более общее, хотя, или мы просто к этому привыкли? Возможно. А Кодзима со своими снейками, он все время куда-то в эту сторону, у него там такая нейрбическая глубина просто всегда была, ужас.
Так, есть идея. Не сработало, а, это было кто-то тупо. Кто-то наплевал сильно. Я вступил в лужу и сдох. Я вижу. У меня есть щит. А, я приз гонок нашел тут сразу. О, я понял, кого убивать. Нужно выполнить квест Белал и Свет людям. Блять. А, ну, видимо, вот этот квест и надо выполнить. Свет народу. Да. Пизда нам, короче, вот все, что я могу сказать по этому поводу. Естественно. Конечно. Пошел нахуй. Где ты учился водить? В GTA. Я знаю, что мы едем не в ту сторону, я съебываю просто. Это из-за твоих эликсиров. Каких эликсиров? Которые ты постоянно пьешь. А, и ты думаешь, что это нарушает мою координацию? Ага. What's going on here? Well, if it isn't Kyle Crane, great to see you. And this? This is the Mother's blessing. He's one of the Faceless. Great, I need to ask him something. Don't you dare disturb him. His prayers are what's protecting us, don't you understand? Okay, I won't bother him, but... I do have something for you. Belal sends his best. That bastard. So that's it? You're good to get the power running? Need anything else? Actually, yes. Since you offered, when this ancient piece of shit broke down, почему всегда вырубается главный узел, который надо включить? Как можно нарушить это самое важное клише? Ты чё? Не понимаешь, что ли? Нет, не понимаю. А этот может с нами пойти помолиться, типа? Он все равно забежал! Ну, конечно. Че это у тебя с лицом, парень? Fuck. Why is nothing ever simple? Да у него уже полное ебало свинца. Али, I'm inside. Throw in the switch now. Держись, брат, я иду. Да это ему надо держаться, чтобы кто-нибудь его пришел. Вместе пизды получим. Да, согласен. Что-то он какой-то очень прочный был. Цветочная бомба. А, все, врубил, да? Да. Крейн? The Faceless said we have to pack up and go. I couldn't finish the job. Hurry up, man. We're moving to one of the shacks in the flood. Join us once you're done there, alright? Кошмар хоумранера. Неплохо, неплохо. А! Что это было? Crane, I managed to hide, but
the Baseless stayed outside, and I don't know what's going on there. It sounds horrible. I won't go out until it's safe. Tell me when it's safe. Сломанный зомби. Давай запинаем его. Твоя очередь. Джон Сигна! Неплохо, неплохо. Походу еще сильнее мы не можем его убить. Okay, I think you're safe now. Jesus, what happened? I don't know. He just said we gotta go now and let me here. Told me to get inside and lock the door. He's dead now. May the mother bless his soul. Let's go, Ali. You said you needed to finish something out there, right? Yeah, I was almost done. Just need to flip some switches. Well, I'll stand guard while you're doing it. You ready? Yeah. Let's go. The sooner we're done with this, the better. I'm almost done. Конечно. Давай там порезче, Али, шевели булками. Ты достал, давай быстрее. У меня тут зомби сразу в пакетики превращаются просто. Make you no promises. Right, fair enough. I'll be heading out then. You coming? Nah. This place is safe now, right? I'll just hang out here. Observe for a while. Make sure it doesn't all break down the moment my back is turned. Это все. О, смотри, здесь чертеж. Он добавляет электричество второго уровня и контузию на топорик, серп, тесак. Что ж, мы дали электричество этим бедным несчастным людям, потому что мы больше, чем чужаки, мы гости, на секундочку. Гости стали гастарбайтеры. Да, да, именно так, мы гастарбайтеры в их суровых условиях, а у тебя, между прочим, фонарик на скотче прилеплен просто к майке. А у тебя тоже как бы. Ну и хорошо, это замечательно на самом деле. Но самое замечательное, что вы можете написать комментарий по поводу этого видео. Еще более замечательно, вы можете лайк поставить, а прям восхитительно совсем чересчур, это если подпишетесь, короче. Это Die Line The Following, и увидимся, когда увидимся на Snoring Cat Play.